Контроль скорости 60 км в час. Твою мать! О, тащит его. Ебать его, молодец. О, ну-ка, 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 ну-ка. Баба за рулем. Блядь. Видишь, вон на заправке двигатель. Опа! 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 О, блядь, сейчас шибанет. Ёб твою Блядь, как он Прикинь. мужика-то не зашиб? Пиздец! Как не очкуй нахуй? Ой, блядь. Ты что, нихуя себе не очкуй, ебать, смотрите. Тихо, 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 не очкуйте, нормально Ебать. Нормально, все нормально. Не очкуйте, все хорошо. Все, заебись. Получается, вот памятники нашли мы, да. Бог, нихуя себе! Мы сейчас вам перезвоним. Держи. Нихуя нахуй! Он что, вырубил? О, блядь! Пизда нахуй! Все, нахуй, блядь. What the hell are you doing? No! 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 Ой, его заносит. Я вижу, что его заносит. Мама дорогая. Да уж. Программа может заработать примерно 360 миллионов. 85 копеек. Связано частично это еще и с тем, что множество аварий ДТП произошло. Об этом как раз таки поподробнее. На перекрестке улицы. Блин, твою мать! Ёб твою мать, блядь.
А это новое. Олежка, Олежечка, Олежечка. Чуть-чуть. Тихо. Ой, мамочки! Тихо. Нет! Вот он! Твою мать. Блядь, сука! Anders das Bühnengeschehen. Dort war Boulevardkomödie von Frankfurt. На 24 октября в Челябинске будет около нуля и без существенных осадков. Пойдет небольшой снег. В Мурманске без осадков. Ой, смотри, блядь. И закрутилась любовь эта в танце чудном, если это сон. Только с 30 апреля по 13 мая. Полный чай Липтон 1,75 литра, всего 44 рубля 9. Красавчик. Да. По воскресеньям и понедельникам с 22 до 0 по Москве на ЕФМ наступает время ритмического отдыха. Ебануться. И получить истинное музыкальное.